Это у нас ударная группа. Вот это группа у нас духовая. Оркестр из одного человека – далеко не все, чем удивляет публику народный артист России Юрий Чернов. Вот уже он спускается к залу и виртуозно ставит стул себе на голову. Актер и не такое может, говорит Юрий. Следующим номером он оказывается в воображаемом ящике и перетягивает невидимый канат. Яркую пантомиму дети встречают также восторженно. Но все это лишь разогрев перед серьезным разговором с детьми на тему, что значит быть артистом. Актер театра сатиры, выпускник ГИТИСа, начал свою карьеру в 60-х годах. На сегодняшний день в его послужном списке участие в легендарных отечественных кинолентах. Это и «Белое солнце пустыни», «Баламут», «Ширли-мырли». Самая незабываемая роль – это, конечно же, первая. В 68-м школьник Юра Чернов проходит пробу в кинокартину Станислава Ростоцкого «Доживем до понедельника», повествующую о буднях обычной советской школы. В главных ролях Вячеслав Тихонов. Начинающему артисту Чернову предстояло сыграть дебошника Сыромятникова. Сегодня он с большой гордостью знакомит детей с отрывком из фильма со своим участием. Вот только подвела техника и пропал звук. Но не тут-то было. Свою роль Чернов помнит наизусть, поэтому без труда озвучил ее спустя 50 лет. А что говорить-то? Все равно, ведь он, что он обещал не сделать, царь? Зачем вранье пересказывать? Но потом царь показал опять свою гнусную сущность и стал править по-старому. Вот, он там как его? И никто не мог ему ничего сказать. И вообще, после Петра I России очень не везло на царей. Это мое личное мнение. Многие из присутствующих этот фильм видят впервые, что нельзя сказать о знаменитом электронике. Впрочем, в отце Сыроежкина Юрия Чернова многие ребята не сразу узнали. Открывайте папе двери, я кричу. Сонные детей, открывайте папе двери. Вот это Сережа. Следующую картину, в которой снимался артист, ребята узнали сразу. Несмотря на юный возраст, в зале не нашлось человека, который бы не смотрел легендарную ленту «Иван Васильевич меняет профессию». Как говорится, не бывает маленьких ролей, есть маленькие артисты. Даже играя в коротеньких эпизодах, Юрий Чернов запомнился многим. Я его знаю из фильма «Приключения электроника», и сегодня я очень рада, что у меня появилась возможность увидеть этого человека в реале. Он на самом деле очень оказался веселым человеком, хотя он в некоторых фильмах у него отрицательные роли. Выступление, конечно же, понравилось. Я люблю таких людей. Отзывчивость, мне понравилась его позитивность, актерское мастерство вообще великолепное. Тем более, если он снимался еще в советских фильмах. Особенно понравилось выступление на его инструментах. Мне очень понравилось, да. Ну, в целом, я доволен. Сегодня актер больше времени уделяет работе в театре. Сразу после приезда из Ингушетии в Москву в театре «Сатира» премьера спектакля «Любовь и голуби». В его карьере все больше серьезных ролей. Тем не менее, работать с детской публикой он не прекращает. Это его, можно сказать, хобби. По мнению артиста, в наши дни производится очень мало фильмов для детей, которые несут в себе положительный и глубокий смысл. Поэтому он старается сам как можно чаще общаться с юным поколением и знакомить их с классикой советского кино. Детишки же должны знать про то кино, которое смотрели их родители, их бабушки, их мамы, папы. Вот, и я им напоминаю об этих фильмах, в которых я снимался когда-то. Вот, и рассказываю о творчестве актера. Были передачи детские, которые я вел много. На телевидении я вел передачи и «Пока все дома», и не «Пока все дома», а это «Праздник каждый день», и «Спокойной ночи, малыши» я принимал участие. И «Наш Ералаш», я вот вел передачу на телевидении, она называлась «Наш Ералаш». Я был ведущим. И когда детишки во дворе ко мне подходили: «Дядя Юра, а когда в субботу вы опять на экране?» Я говорю: «Да». То есть были передачи, показаны специально на телевидении для детей. Их очень много было. В кинофестивале «Золотая башня» артист принимает участие уже второй раз. От первого визита у него осталось много положительных впечатлений. Поэтому он без раздумий согласился снова посетить нашу республику. Безумно понравилось, очень. И понравилась и организация, и сам фестиваль, и красоты, которые я увидел на вашей земле, прекрасные. Но это
просто я имел огромное счастье быть приглашенным вот второй раз. Потому что у нас актеров много, желающих приехать сюда на этот праздник. Но вот мне посчастливилось, меня пригласили вот в рамках этого фестиваля. Артист горит желанием и в третий раз стать причастным к самому крупному на Северном Кавказе кинофестивалю. Ну а пока он наслаждается временем нахождения в горной части Ингушетии. Впереди у него запланировано еще 3 встречи со школьниками. Амина Бокова, Майрбек Миржоев, Новости 24.